Друзья, как часто бывает, вы замечаете, что ваши дети или вы сами постоянно подкашливаете? С чем это связано? Как это лечить и каким образом можно влиять на это состояние? Я Наталья Кокоза, вы на канале Империя Здоровья, и мы разбираем сегодня аллергический кашель. Итак, когда мы наблюдаем, что ребенок постоянно подкашливает и сиропы от кашля не помогают, либо помогают на короткое время, скорее всего, мы имеем дело с аллергиями. Поэтому кашель в этом случае это не основное заболевание, а только проявление основного заболевания, которое мы должны вовремя распознать и вовремя начать лечить. Как же он проявляется? Как правило, аллергический кашель возникает по ночам, сопровождается неприятным зудом в области горла. Иногда бывает выделение в виде насморка, но не гнойного характера. Бывает подкашливание в течение дня, но это, как правило, редко. И в основном возникает приступообразный кашель непродуктивный, который не ведет к тому, чтобы мокрота эта отходила. Плюс отсутствие температуры нам тоже покажет и укажет на то, что это кашель имеет аллергическую природу. Какая же причина этой аллергии? Как правило, это может быть цветочная пыльца, домашняя пыль, шерсть домашних животных, клещи. Но помните, кашель, который не лечится обычными противогистаминными средствами, а также препаратами для простуды, может быть вызван также паразитами, как астрицами, так и аскаридами, либо другими паразитами, которые могут находиться внутри в кишечнике у ребенка либо у взрослого. А также могут быть тики. Как правило, они возникают на фоне бессонных ночей, либо переходных возрастов ребенка в определенное время, когда он начинает расти довольно-таки быстро, и его нервная система не успевает за тем количеством информации, которое он поглощает. И именно кашель может быть проявлением вот таких нервных тиков. Как же их отличить? Так как, понимаете, чем быстрее мы отличим, откуда берется этот кашель, тем быстрее мы найдем правильное лечение этого симптома. Итак, если это аллергия, конечно, будет четкое проявление и сезонность этого кашля. Как правило, это осенне-весенний период, или если этот кашель связан с пылью, либо с клещами, либо с домашними животными, то он может быть наблюдаться в течение всего года и проявляться именно в доме. Когда ребенок выходит на улицу, он чувствует себя прекрасно. Если же мы видим, что в закрытых помещениях это возникает чаще, скорее всего, так оно и есть. Если же наоборот, вы выходите на улицу и у вас или у вашего ребенка возникает довольно-таки продолжительный сухой кашель, скорее всего, здесь есть привязка к цветочной пыльце, либо с пыльцой других растений. Итак, если же мы видим, что ситуация ухудшается на полную и новую луну, если у ребенка присутствует неприятное ощущение в области живота, его постоянно тянет на сладкое, и иногда возникает зуд в прямой кишке, скорее всего, здесь дело в паразитах. И если мы видим, что ребенок плохо спит, капризничает в течение дня, возбужден, очень много времени проводит с телефоном либо с планшетом, и он тоже подкашливает именно в моменте, когда ему нужно что-то вам рассказать, либо он находится в таком перевозбуждении, и этот кашель сопровождается именно в тех моментах, когда ему нужно что-то выразить, и он волнуется, скорее всего, это тики. Я думаю, будет очень понятно разобраться, что, где и как, поэтому следите за ребенком, следите за теми симптомами, которые есть, верно диагностируйте даже по тем симптомам, которые есть уже сейчас, и обращайтесь к доктору, который поможет вам
дать верное решение и решить вашу проблему. Подписывайтесь, ставьте лайк и делитесь этим видео с теми, кто также пытается разобраться с причинами любого заболевания, а не лечит просто симптомы. Всегда ваша Наталья Кокоза. Жду вас в следующих видео и всем прекрасного дня!